Ребята, всем привет! Сегодня мы опять пришли сюда. Сейчас мы у этого узнаем, есть там люди. Выйдите, я уж подожду. Кстати, вот наша подружка. Не, давайте пойдем. Пошли с нами. Короче, Филипп. Здрасте. Это далеко. Что? Это далеко. Далеко пошли. Ничего, мы там кое-что потеряли. Надо. А что потеряли? А кто Там там бьет? фонарик. Мы просто там испугались, что-то было. Что-то испугались? Нет, хватание мы там просто слышим. А что там били? Кто? Что? Кто-то там бил, все. Колотил кто-то. И Вы как это на слышали? озеро идешь. Тут на озеро идешь. Тихо. Тут ящики какие-то. Кто-то тут колотил. Не знаю, может это дерево срубили. Нет, это не дерево. Это что-то воровали. Воровали? Ну, может быть. Всё равно это же здание. Ну, сейчас. Фонарик. Там, короче, была бабушка. Она с нами поговорила. Она там. Вот яма туда и подальше. Немножко. Хорошо. Мы по тропинке ходим. Ребята, мы, короче, отвлеклись от этой бабушки. Наконец-то. Что это? Там яма реально, вон, смотрите. Увидели? Если что, пишите в комментах, если увидели. Вон, короче, Филипп уже прошел. Там дальше меня. Пошли дальше. Мы уже дальше у всех прошли. Вот там все позашло. Ну ладно, ребята, всем пока, мы пошли. Ладно, всем пока. Всем пока.